За підтримки магазину Мегамаркет. показу – страхова компанія Укрфін оберігає всі грані життя. Кіно, театр, телеведучий. Мені це все так знайоме, але поки що не в такій кількості, як гостю нашої програми. Сьогодні ми завітаємо до народного артиста України Володимира Горянського. дивитесь програму сімейні зустрічі на п'ятому каналі. І з вами я, Габріела Масанга. Перед тим як завітати в гості до актора та його родини, їдемо до нашого партнера, магазину «Мегамаркет» за гостинцями. Беремо ось цей торт із фруктами і вирушаємо в гості на нову сімейну зустріч. Володимир Горянський, народний артист України, актор театру та кіно, зіграв понад півсотні різножанрових ролей. Справжня популярність прийшла до нього після зйомок у гостросюжетному серіалі День народження буржуя. Він тричі лауреат премії Людина року у номінації Актор року, двічі лауреат професіональної театральної премії Київська пектораль. Президент фестивалю національного кіно Лемберг Сініма Фест а ще член Національної спілки театральних діячів України. З 89-го року Володимир Горянський актор Київського театру драми та комедії на лівому березі. Доброго ранку, Володимире, ви знайомте зі своєю дружиною? Олена, моя дружина. Габрієло. Дуже приємно до нашої розмови? Я прийшла з подарунками. Це солодощі від магазину Мегамаркет. Тримайте. Ау, дякуємо. Дякуємо. І ось наші такі фірмові чашечки вам на загадку. Тримайте. Дякуємо. Ну і ще один подарунок: це журнал Віва від наших партнерів. Чур, я читаю перше. Дякую. <різь> У кожного з вас це вже другий шлюб. У вас є е, син у Олени. А у вас, Володимире, донька Маша? Так, де ваші діти? У канікули, діти в лагерях? А як складаються стосунки у ваших дітей? Вони вже на протяжені кількох років в общем-то, місці. проводят время. Ну, я не скажу, что так часто встречаются, но какой-то период знакомятся, как, как дети. Сейчас подростковый возраст, каждый разбегается проходить свой опыт. Каждый ребенок выбирает себе друга или подругу не только по состоянию как бы, родственных отношений, а еще по духу. Они растут, и в дальнейшем, я думаю, что... 에, эти отношения будуть що лучше і плануєте спільну дитину? Ну, як Бог дасть, так і буде. На вашому рахунку, Володимира, вже більше півсотні ролей, в яких ви зіграли. В якому жанрі вам подобається найбільше грати? Що стосується моїх персонажів, то в будь-якому жанрі я питаюсь знайти їх сказати полюса. То ли это трагедия, то ли это драма, то ли это трагикомедия, траги фарс. Uh -huh. Поэтому я с точки зрения жанров придерживаюсь каких-то своих критериев образа, характера, который я делаю, и насколько это можно втиснуть в решение режиссера, я стараюсь это все все втискивать. Какая у улюбленнейшая роль и выстава. Ну, у меня много у любимых моих спектаклей. О, это и комедия «Прелести греха», это и «Манкамф», угу. который идет сейчас, слава богу. И «Мелкий бес», и «Смерть Тарелкина». Ну, я могу бесконечно называть, но одно из моих любимых ролей и спектаклей, вот сейчас мы выпустили буквально на днях премьеру с Дмитрием Богомазовым, который называется «Идеальная семейка». Я, во всяком случае, получаю огромное удовольствие, участвую в этом спектакле с теми ребятами, с которыми мы, ансамбль замечательный, артистов из разных театров, от антреприза. И персонаж, которого я играю, яркий, смешной, грустный, то, что я люблю, он разный. Ну, ну и если и говорить виде, о кино, ну, я не буду называть вам прям роли, ну, конечно же, «День рождения буржуя», это да, Костя психиатр. Это такое культовое действительно кино. И э, Трубач, например, у Анатолия Матешка, который снялся, детская картина, персонаж такой лысый и смешной. Вот. там э, Атамбеков тоже роль у Анатолия Матешка. А экстремальные роли были? Не все экстремальные, если разобраться. Но с точки зрения там, каскадерства, там сейчас я у Саши Тыгилова снимался в картине «Сказка старого мельника», насыщенная трюками, всякими подвешиваниями, летаниями. Вот с этой точки зрения могу сказать, да, поездки на лошадях – это экстремально. Страхуете взагалі акторів Нет. на майданчику? Нет, у нас почему-то это не заведено. Хотя, когда я снимаюсь за рубежом, вас близко не подпустят к подписанию договора, и если вы не застрахован. Нагадаю, спонсор нашей программы – страхова компания «Укрфинстрах». Оберегает все грани життя. Спонсор показу – страхова компания «Укрфинстрах». Оберегает все грани життя. А как это театр и кино? Ну как, поедную, потому что театр, вы сами понимаете, это, можно сказать, на сегодняшнее время, это хобби для всех артистов. Театром прокормить семью и дать достойное существование невозможно, и поэтому, слава богу, что есть кино которая немножко дает возможность не заниматься строительными работами артистом не лепить плитку, как это раньше делали, не дежурить ночью в кафе или разгружать вагоны, а артист занимается своей профессией, он снимается в кино и за это получает вознаграждение. А че, все конфликт России с Украиной на вашей работе? Конечно, нет съемок, естественно, в проектах российских, uh -huh. которые снимались здесь, очень много снималось. Плюс еще спектакли, которые я играл с московскими актерами, моими коллегами. К сожалению, мы с ними тоже не работаем, но хотя общаемся. Очень много ваших коллег поехало работать в Россию. Была у вас такая пропозиция не думали вы переехать? У меня даже в мыслях об этом не было. Я люблю свою страну, я люблю своих друзей, которые здесь. У меня здесь семья, у меня здесь мои родные, у меня, у меня все здесь родное. Ну, что ж, уезжать, а кому страну оставлять? Мне, например, не все равно, потому что здесь растут мои дети, здесь им жить. Свою первую роль помните, какую сыграли? художественной самодеятельности, в детской самодеятельности, конечно, помню. Я сыграл фут и Нут в и такой был сказке, спектакль «Маленькая фея». Угу. Это был очень смешной персонаж, который появлялся из пенька. Вот. Ну, я тогда был худенький, конечно, поэтому пенек был поменьше. Если бы я сейчас из пенька появлялся, то пенек был бы очень большой. Но это был очень занимательный персонаж, и я его запомнил навсегда. Потом был Кай. В «Снежной mm -hmm. королеве», потом «Чиполлино», в «Приключениях Чиполлино». Я даже помню эту песенку. Я веселый Чиполлина вырос, я в Италии, там, где зреют апельсины, и лимоны и маслины, фиги и так далее. Какими mm -hmm. <говорит> были мрии вашего детства? Я часто об этом рассказываю, что железная дорога была рядом. Я бегал туда и с детьми, мы бегали, и там проходили пассажирские поезда знаете, с окошками, mm -hmm. с такими торшерчиками на столах. И мне казалось, что это какой-то волшебный мир абсолютно, что-то вот такое нереальное. И моя мечта была простая – сесть в этот поезд и уехать туда, вот, в эту мечту, какую-то сказку, что-то такое. Вот и все. А зараз раз вас мреки? Ну, артист всегда, всегда мечтает о каких-то новых ролях. Понимаете, я мечтаю сейчас о путешествиях, думаю, куда бы интересно поехать нам, попутешествовать. Мои мечты очень простые. Лена, а вы еще прощем то Одно из моих желаний в этой квартире, в которой мы находимся, создать музей мужа. Серьезно? Да. Уже интересная и гарная идея. Чего вы планируете в первую очередь разместить в квартире музей? Я вам сейчас покажу. Ну тогда Очень интересно. Это кабинет Володи, его стол рабочий. Здесь находится очень много вещей, которые ему дороги полученные награды, дипломы заслуженные. Давай тогда а, вот, едем, да. На первом плане у нас сразу видно, что человеком года он был неоднократно. Не да. Здесь хранится самый главный, на мой взгляд, его документы, то что Владимир Горянский является народным артистом Украины. Украины. А орден. Вот, орден, да, вот он имеет такой вид. Угу. Естественно, есть... Книги, которые ему дороги. Тарас Шевченко, Несенин. Пушкина, Мушкина, Гоголь. Здесь есть икона «Семейное древо», которую мы привезли с Иерусалима, mm -hmm. когда были там, а вот это интересная икона Иисуса Христа. Эта икона уже сотворила уже свое чудо. Это икона 18 века и изначально ее О, заднее полотно было темно свекольного цвета. Икона переночевала возле кровати Владимира буквально один день. На утро она поменяла свой цвет. После этого произошли большие серьезные изменения. На этих полицах очень много светлых. Наши семейные фотографии да. каких-то моментов нашей жизни. Есть Володя совершенно молодой еще. А это Володина любимая дочка Машенька. Это фотография Володи мамы. Мама является для него тем человеком, который, к сожалению, ее уже в этом мире нету, но она охраняет его и находится с ним все время. Рядышком утром встаем, здороваемся. То есть вся семья собрана. Вот эти вот все предметы, все достояния в этой квартире войдут в музей, в квартиру народного артиста Украины Владимира Горянского. Мы в 2006 году выпустили сборник романсов. Есть композитор Игорь Мамушев, который написал э, романс и говорит, ты знаешь, ты можешь его исполнить? Я говорю, ну как я романс, я, угу. что я пою? Нет, мне нужен драматический артист, который угу. вот именно споет как драматический артист. Я говорю, давай попробуем. Мы попробовали этот романс «Удался», потом он мне еще принес два романса. Угу. У нас получился триптих такой. Потом что-то еще кто-то написал, я это все спел. Юра Алеса предложил мне, говорит, а давай выпуским диск твой. А чему такая назва «Негромкий вальс»? Потому что тема романсов там очень такая. А, а во-вторых, настоящее чувство, настоящая любовь, глубина, она, она негромкая. А что еще чем мы не знаем про вас. я не знаю, там автографы немножко подсобирал. Ну, давайте посмотрим на да, вашу коллекцию. Хобби не могу это назвать. Может быть, маленького увлечение. Я побывал на одном из аккуссионов, где продавались автографы великих знаменитостей. Я вот что-то решил купить их. Ну, это Дольский, просто это любой моего деда. юности моей, его песни и так далее. Ну, здесь вы видите, это картина Балаяна, да, это кадры из его картины, из фильма ⁇ Полеты во сне ⁇ на его. Это автограф Эллы Фиджеральд, угу. гениальный. Ну и, конечно же, Софи Лорен, моя любимая артистка, которую я обожаю, люблю. Ну, Также понравилось мне. Да, Лорен. вот. Ну и Марсель Марсо. Это аукционная, это ага. все очень серьезная штука, между прочим, я сейчас ага. покажу. Видите, здесь такой да, конверт да. огромный, что это не просто это... <смех> документ, <смех> что это подлинники, ага. что это подлинники, вот такой сертификат ага. подлинности, э -э автографов, все, все, да. все, как положено, поэтому все. Такой мяч с автографами, <laughs> Динамо, 2001 год, это <laughs> да. так тоже такой эксклюзив, чем дальше, тем дороже. Владимир, а чья коллекция автографов застрахована? Не-не, я не? просто это не думал А вы подумайте, я нагадаю, спонсор нашей программы страхова компания Страх. Оберегая все грани життя. Спонсор показу страхова компания Украфинстрах. Оберегая все грани жизни а, Вот эта штука, видите, деревянная, очень старая. Угу. Это очень старая, старая церковь, по-моему, 13 века. Я там был. И вот эта черепица оттуда, которая э, вот сохранилась именно с тех времен и художник, который пишет иконы иконописец э, нарисовал мне Владимира Святого, Владимира и подарил вот именно на этой такой уникальной черепице деревянной, которая вот была на этой церкви. Церковь еще сохранилась ее реставрировали, потом оттуда сняли эти штуки. Ну, конечно, вы спросите вот об этих работах. Ну да, я хочу узнать, если счет все закрыт. Это э, я познакомился с совершенно замечательным человеком, фотохудожником Владимир Мельник. После спектакля он пришел, мы были на гастролях, он сказал, Владимир, я для вас хочу сделать фотосессию, которой вы останетесь довольны. Я говорю, вы знаете, у меня нет времени. Ну нет, ну давайте, ну найдите время, приедьте. И я специально приехал э, под спектакль, когда мы опять там были. И что из этого получилось? вот вы видите. Владимир, у вашей квартиры очень много картин. Это угу. э, маслом работа. это Маша нарисовала, угу. когда была в третьем классе. Она нигде не занималась, практически ничего. Это так ходила на кружок угу. там и там дали задание, угу. вот она угу. нарисовала маслом. Вот и даже я показывал эту картину искусствоведам, людям, которые понимают, они очень высоко оценили угу. эту работу. Вот там висит картина такая, yeah. мне подарили ее на 50 лет, где, видите, мы сидим, с спиной это мама, я сижу, uh -huh. она такая образная достаточно, uh -huh. и там возле лавочки такой замок, uh -huh. замок мечты, это подарила мне художница Алла Чекир, вот она так увидела, когда я покидал в 16 лет дом. А у вот тебя картина? Это Алла Чекир, Троица, это тоже ее работа. Это вот, а, она достаточно художник с таким оригинальным видением, и мне нравится ее манера, угу. и поэтому эти картины здесь. Блин, я знаю, что вы маете властный ресторан. Что готовите в дома для человека? Что, что он хочет? Еще а полюбляю. Вы знаете, на самом деле дома мы готовим вместе. Володя сам прекрасно тоже готовит. У нас замечательный балкон, огромный двор и грильница, которая электрическая, правда, чтобы это все быстро делать. И Рыба, я, я люблю делать гриль, рыбу, все это быстро очень делается за 15-20 минут, этом нет проблем. А я нагадаю, программа выходит за поддержки магазину «Мегамаркет». Я дивлюсь у вас такие красивые каблучки. Как <laughs> удалось завоевать сердце Володимира? Вы знаете, я верю в судьбу, и угу. я считаю, что этот мужчина моя судьба. А что для вас идеальная семья? Идеальная семья, по моему мнению, это тогда, когда ничего нету отдельно. Когда мы расписались и сели в машину, первое, что, как бы, слова, которые я сказала, говорю, ну все, говорю, то был ты, я отдельно. А теперь говорю, у нас есть слово мы. Ну, наверное, точнее не скажешь. Идеальная семья мы. А еще наша семья это наша собака Оливия, порода Джек-Рассел. И уже 6 лет она готовится стать мамой. Да. Так, Левась. вот поэтому она вот такая вот умная привет, вся. Привет, вот. привет, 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 привет. чего Есть хорошее выражение, что муж верует в Бога, а женщина верит мужу, а дети уважают родителей. Прежде всего, главное в семье – это мужчина. Мужчину нужно любить, уважать, служить мужчине. Короля делает женщина. Если она из мужчины делает короля, значит, она рядом королева. Поэтому, дорогие женщины, то, что вы из мужчины сделаете, короля, или, может быть, что-то по-другому будет называться, то тем же будете и вы рядом, понимаете? Так что делайте из ваших любимых мужей королей. За магазину Market. Вже наступної неділі я завітаю в гості до родини чемпіона світу та Європи плавання Дениса Силанківа. Про поєднання спортивної та політичної діяльності, а також ексклюзивні подробиці з особистого життя Дениса. Дивіться вже за тиждень о 9.10 на 5 каналі. Спонсор показу страхова компанія Укрфін Страх оберігає всі грані життя. W poszukach najmocniejszego Asus.